Здравствуйте, дорогие друзья, с вами канал Modern Count. Сегодня мы снимаем покатушки. Значит, сегодня мы планируем поехать, сейчас мы поедем на родник, собственно, как и в прошлый раз. А потом мы поедем на стадион, будем кататься. Ну что, поехали? Давайте вперед. Ты тоже вперед. Чтобы как бы всех было видно. Так, значит, мы тоже поехали. Так. Так, вроде, наверное, все хорошо. Ну что, давайте побыстрее, что ли, как-нибудь. Чем мы медленно едем. Так. Значит, надеюсь, покатушки получатся хорошими, веселыми. Ну, как и обычно. Камера, надеюсь, держится все хорошо. Надо поправить камеру немного. Вот. А так все нормально. Я надеюсь, вам видно все хорошо. А то я до этого снимал. У меня получалось плохо, потому что у меня камера вверх смотрела. Че, поехали быстрее. Чем мы так медленно? Так. Тохан у нас немного там сбился. Так, ну мы поехали вперед. Он нас догонит. А мы, собственно, едем по песку сейчас. Time and turning all against one is an art that's hard to teach. Another clever word sets off an unsuspecting hurt, and as you step back in the line, a mob jumps to their feet. Now dance, fucker, dance, man, he never had a chance, and no one even knew it was really only you, and now you steal away. Take him out today. Nice work you did. You're gonna go fuck it with 1,000 lies and a good disguise. Hit 'em right between the eyes. Hit 'em right between the eyes. When you walk away, nothing more to say. See the lightning in your eyes. See you running for the light. Strolling out of line and drifting closer in your sight. So play it out, I'm wide awake. It's a scene about me. There's something in your way, and now someone is gonna pay. And if you can't get what you want, well, it's all because of me. Now dance, fucker, dance, man, I never had a chance, and no one even knew it was really only you. And now you lead the way, show the light of day. Nice work you did. You're gonna go fuck it with 1,000 lies and a good disguise. Hit 'em right between the eyes. Hit 'em right between the eyes. When you walk away, nothing more to say. See the lightning in your eyes. See you running for their Now dance, fucker, dance. He never had a chance, and no one even knew it was really only you. So dance, fucker, dance. I never had a chance. It was really only you. Так, мы, собственно, продолжаем ехать. Так, сейчас мы проезжаем под тоннелем. Ну, насколько вы помните, я в прошлый раз проезжал под тоннелем. В прошлой серии. Так. Разгоняйся! Сейчас мы поедем быстро. Не могу комментировать, сложно комментировать, мошки в рот летят. Да и, собственно, не знаю, о чем поговорить. Только если какая здесь природа. И все, больше не о чем говорить.
Собственно, планы у нас такие. Сейчас, значит, мы едем на родник. Шлифанул. Сейчас мы едем на родник, значит. Потом я покажу свою скорость. Скорее всего, от первого лица, и еще меня снимет мой режиссер. Вот. Крапива, так, осторожненько. Я думаю, все видно хорошо, сейчас нормально. Так, я что-то ход замедлил. Так, сейчас вот надо аккуратненько проехать, а иначе мы сейчас вот, нет, тут все сухо, а то были дожди, значит, вот, собственно, поэтому долго покатушек и не было. Так, вот мы приехали на родник. Так, сейчас мы попьем водички. Так, собственно, и потом дальше поедем. Так. Итак, собственно, мы поехали. В гору сейчас поедем. Так, надо скорость переключить. Вот не знаю, заберемся или нет. Так, вроде пока поднимаемся. Только пробуксовывает. Так, едем. Пока поднимаемся. Ну, собственно, я, в принципе, уже и забрался. Осталось чуть-чуть. Так, все, я забрался. Сейчас, вон они пешком пошли. Так. Ну, собственно, сейчас я поставлю видео на паузу и включу, когда они уже подымут. Так, мы продолжаем, да? Все. Поехали. Так, а по какой дороге-то? Поедем? По какой поедем? По этой? Направо? Мне кажется, там рискованно ехать. Ну, поехали бы направо, а чё? Направо, да? Ну, поехали, давайте, первый. Кто? Ну, ладно, давайте, я первый. Поехали, все. Ну все, понял, что это за дорога. Мы здесь зимой на машине поднимались-то, когда на лыжах катались. И, кстати, ребят, я хочу вас предупредить, что я уеду на время, на месяц я примерно уеду. Вот. Значит, уеду на месяц я. То есть видео, соответственно, не будет. Так, вот мы с горы съехали, значит. Так. Ну а сейчас мы по... Сереги нет? Значит, он, наверное, по другой дороге поехал. Не знаю, что с ним произошло. Так. В общем, мы поедем сейчас на стадион. План такой, но сейчас я пока поставлю на паузу. Мы сейчас поедем за Серегой. Короче, он решил нас обогнать и поехал по другой дороге к трубе. Ну, труба это где мы переезжали железнодорожные пути. Так. Значит, короче, он нас там ждет. Ну, а мы как бы сейчас до него доедем. Так, быстренько как-нибудь поедем. Я за тобой. В общем, Тохан хотел попасть в кадр. Ну, Тохан это вот, который впереди меня едет. Он решил попасть в кадр. Ну, вот, собственно, его мечта и сбылась. Так, вон нас ждет Серый. Мы ускоримся. Так. Вон он стоит. У трубы. Кстати, Тохану вчера только купили велосипед, он к нему привыкает. Вот. Еще, может быть, у меня вот есть старый велосипед, да? Может быть, даже будем снимать на нем покатушки. Ну, только если дрифт, там, шлифовать будем. Вот. Значит, вот, собственно, и Серега. Заезжай в трубу. Так. Мы едем в трубу. Сейчас. Тоха, где? Тоха, все, едет. Едем. Через трубу. Так. Так.
Мы этим сейчас поедем на стадион. Там, может быть, устроим гоночки. Небольшой такой заездик. Вот. Что так долго? Значит, нам жарко. Нас жара стоит. Градусов 36, наверное, где-то. Через через Армянку поедешь? Да, через Армянку, наверное. Так, собственно, мы продолжаем, да? Ну все, поехали. Итак, напоминаю, что едем на стадион. Так, сейчас в гору, по песочку. Заберемся. У кого это, скоростной велосипед, не горный, а скоростной, на 21 скорость. Желательно ехать, ну, как я советую. В принципе, мне удобно ездить на 6-й. Вот. Да мы, в принципе, все здесь на 6-й едем. Вот. Так, песок заносит. Так, вон там ящерка ползет. Ну, про ящерку это уже лишний сказал. Кстати, это, наверное, самые мои большие покатушки будут, которые я снимал до этого. Вот. Как бы мы собрались силами. И уезжаю я сегодня в 3 часа ночи, в общем. Я уезжаю в лагерь. Ну, на месяцок отдохнуть там. Все такое. А потом вернусь. Буду продолжать снимать тогда видео. Я думаю, вам будет интересно покатушки. Если смотрите, ставьте лайки. Особенно за эти большие покатушки. Но самое интересное будет дальше. Дальше будут гоночки. И, собственно, мне сейчас тяжело говорить из-за того, что мы поднимаемся в горку. И, собственно, тяжело говорить. Поэтому, скорее всего, я ставлю музыку. Все спасаться слишком поздно и замечен там, где только можно. Я тебя узнаю с красным лаком. Эй, малыш, ты кто по зодиаку? Дольками я открываю тебя. Дольками. Так, собственно, мы решили сделать перекурчик, потому что наш друг отстал, вон там он едет, но его сейчас не видать, потому что он далеко, вот. Поэтому мы пока поставим видео на паузу. Так, ну, собственно, мы продолжаем. В принципе, вы видели, но это просто только начало еще. Так, что это? Что, поехали? Это просто я так, что пока научился. А так вот, за велосипедом я уже 7 лет ездил, вот. Можно сказать, уже 8-й. Вот, скоро уже будет 8-й год, как я ездил на велосипеде. Вот. Значит, что сейчас? Ну, сейчас гонки, наверное, строим. Сначала просто проедемся по стадиону, а потом устроим гоночки. И еще, может, драг-рейсинг будет. Там посмотрим. Ну и, собственно, посмотрим мою скорость. Ребят, в общем, у нас не получилось на стадионе, там футбол начался. Вот. Значит, мы сейчас поедем. В общем, у нас сейчас будет драг-рейсинг. Вот он будет снимать. Вот. Значит, а вот мы с ним поедем. Да, вот мы с ним поедем. Так, вот с ним поедем. Так, ну, собственно, трасса. Вот тут финиш будет вот по этим камушкам, вот. По этим камушкам. Так вот. Yeah!
Ну, в общем, друзья, как вы поняли, у нас с Серегой закончилась ничья. Вот. Чей? Да. Как вы слышали, когда я это крикнул, ничья! Вот. Ну, собственно, с вами я прощаюсь. Если понравился, короче, ставьте лайки. Вот, собственно, оператор, да, наш был. Вот. Значит, подписывайтесь, ставьте лайки. И всем пока.